Ребят, второй раз записываю видео. Не знал я, что мой телефон записывает по умолчанию 10 минут. Я там столько вам рассказал. В итоге обратил внимание, запись остановлена. Поэтому снимаю по новой. Так, подключил я релейный модуль, блок питания с регулировкой тока и напряжения. Нагрузка в виде лампы, батарея. Как подключено у меня здесь. Я сейчас вам вкратце покажу, потом я отключу лишние провода, чтобы вам было нагляднее, чтобы вы не путались. И потом уже более детально постараюсь объяснить. Так, релейный модуль у нас. Как правило, в реле у нас один контакт всегда замкнут. То есть, когда реле обесточено, замкнут один контакт. Подаем на нее плюс, она замыкает другой, а этот размыкает. Вот в моей ситуации данный модуль, вот этот первый контакт и средний контакт, когда обесточено реле, они замкнуты. Как только сюда подать напряжение, он эти два контакта разомкнет, а эти два замкнет, что нам и нужно. Оба модуля подключены одинаково. То есть первый контакт вот этот не трогаем, он нам не нужен. Здесь у нас, я же говорю, дальше объясню, что и как здесь идет. Как что подключено. Сейчас мы перейдем, давайте, к программе. Я вам покажу, что и как я настроил тут. Жару, я уже второй раз переснимаю. Так, здесь у нас, кто не помнит, вот они, кнопки управления этими релюшками. И вот GPIO 2, это у меня блок питания, а GPIO 6, это у меня нагрузка. Вот, они также и здесь есть. Я не буду весь процесс показывать вам заряда-разряда. Я сейчас вам покажу на разряде, как запускается весь этот процесс. И для примера давайте сейчас поклацаем этими релюшками. Вы убедитесь, что все работает. Вот, смотрите. Сейчас я активирую блок питания. Вот он включился, видите, засветился светодиод. И теперь, если сейчас считать BAT-инфо, у нас будет идти разряд. Минус 62 миллиампера. Это потому, что у меня вот стоит здесь резистор. У импульсных блоков питания нельзя, чтобы они в холостую работали. И поэтому ставят нагрузочный резистор на выход. Он гасит на себе, так сказать, напряжение. И вот поэтому у меня 62 миллиампера сейчас показывает. Теперь давайте я его сейчас выключу. Вот, я выключил. Реле отключилось. Светодиод не светит. И теперь шестым давайте включу нагрузку. Вот. Видите, включилась нагрузка. Вот он, светодиод засветился. То есть сейчас у нас первое реле отключено. Не дают мне видео записать. Первое реле отключено, блок питания, а включено это реле. Почему и нужно нужно два модуля. Так, мы разряжать, естественно, не будем. Все, вот я отключил. Видите, потух светодиод. Так, теперь перейдем к программе. Простите, телефоном трясу, у меня нету штатива, поэтому, ребят, отнеситесь с пониманием. Вот видите, я отключил, и тока нету. Единственное, я вам не показал. Вот я снова включу, забыл. Ток сейчас какой будет здесь. Вот видите. Вот сейчас лампа потребляет почти 2 ампера. Так, выключаем его. Это я просто забыл вам показать. Вот видите, минус показывает. Еще раз читаем. Все, тока нет. Теперь, зная, какой у нас из пинов здесь включать какую реле, внимательно за этим следите. Активируем, ставим галочку на соответствующий пин. То есть в моем случае GPIO 2 это заряд. И мне нужно сейчас сделать заряд батареям. Я отмечаю флаг FC. Выставляю 3 секунды.
Тут почти все готово. Но транзисторы у меня закрыты, так как чип видит напряжение выше. Я не знаю, каким оно алгоритмом у них там работает, но он видит напряжение определенное, и он закрывает эти транзисторы. Как быть здесь? Я не знаю, как в вашем чипе это будет, но в моем чипе я делаю вот так. Чип у меня сейчас распечатан в полном доступе. Сейчас давайте считаем еще раз. Да, чип в полном доступе. Флаги что-то засветились. И теперь я, ну, условно тут, грубо, не знаю, дозарядить их надо, ну, может, до 1 ампера. Ну, я примерно ставлю 2 ампера, типа набранная емкость. Можно поставить любое на свое усмотрение. Вот я прописываю в регистр 0F вот такое значение 2000. И теперь сейчас у меня здесь сбросится емкость меньше и откроется ключи. Вот видите, стало 2000. И вот открылись ключи. Ток и напряжение. Почему я изначально сказал, что у вас должен быть блок питания с регулировкой тока и напряжения? Смотрите. Я дальше там на видео, когда буду снимать на мониторе, я покажу фотки, что я делал с блоком питания. Смотрите, у нас 1,5 ампера зарядный ток. В прошлом видео там было почти 2 ампера. Это я уже за кадром потом увидел, я забыл его отредактировать. Для этих ячеек, которые у меня сейчас тут, им нельзя давать 2 ампера. Поэтому я снизил ток до 1,5 ампера. И вот напряжение у нас 16,8. То есть блок питания должен держать 16,8, там плюс-минус какая-то погрешность. И ток не выше вот этого. Потому что если вы превысите зарядный ток выше вот этого значения, которое чип говорит, мне нужен такой ток, то он спалит у вас предохранитель. Имейте это в виду. Так, это у нас есть. Давайте я включу блок питания в сеть. Так, где он тут шнур? Вот, видите, я включил блок питания в сеть, и он перешел на стабилизацию напряжения. Красный — это стабилизация тока. Так, здесь выставили мы нашу релюшку на заряд, выставили флаг, какой нам нужен, ну, FC или FD, ну, я делаю FC. Выставляем 3 секунды. Все у нас готово, все подключено, все чудненько. И теперь нажимаем, ключи, естественно, у нас открыты. Теперь нажимаем запуск. Сейчас через 3 секунды будет чтение. Почему-то... О, включился. Вот, появился ток у нас, видите? Сразу, видать, не считался ток, или я не знаю, или он позже открыл ключи. Но вот сейчас, вот видите, ток падает. То есть вот БМС-ка, смотрите, она читает. Блин, как бы вам так показать. Сейчас свет выключу. Вон, видите? Вон, чтение идет. Вот тут моргает светодиод, видите? То есть это идет общение с батареей. И вот ток пошел падать. Вот уже до 1 ампера он упал. Напряжение 16,7. И вот таким макаром я буду заряжать эту батарею, ну, до полного заряда, естественно. Так, теперь давайте я сейчас паузу. Вы подождите, только я сейчас это все выключу, отключу и покажу вам именно само подключение. Так, ребят, я снова тут. Я не знаю, как бы вам так все это детально показать. Я и так старался, специально купил провода силиконовые, одним цветом, черный и красный, чтобы вам заснять все это видео. Ну, чтобы было видно. В общем, постараюсь тогда фрагментами показать. Ну, естественно, это наш адаптер. Подключение 4 провода идет сюда на модуль. Вот он. Земля, потом одно реле, второе реле и питание логики вот этой
Ну, тут оно от модуля, вот он, сразу все 4 провода идут. Это отдельно, вот у меня, видите, подключено USB. Это нужно для питания релюшек. Если этот модуль полностью запитать от этого модуля, Windows может выдать ошибку. Из-за большого потребления реле может выдать ошибку. Поэтому нужен дополнительный источник питания. Но я использую USB. Вот я подвел 5 вольт. И теперь отсюда у меня питание чисто идет на реле. То есть команды включения реле активируются этим напряжением, логика работает. А этим напряжением со второго USB у меня потребляют уже релюшки. Это тоже важно. Но вы можете сюда, к примеру, Powerbank подключить. И все, и он будет у вас от Powerbank работать. Вот сейчас, если я его отключу, и теперь, если нажать в программе включить реле, он ее не включит. Он просто тут засветит светодиод. Ну, думаю, понятно, да? Так, дальше. Что у нас тут по подключению? Вот, смотрите, лампа у меня, ну, обычно идет в разрыв. Минус с блока питания и минус с лампы. Ну, в лампы нету вообще плюса-минуса. Ну, будем, так сказать, условно. Плюс-минус у нее как бы есть. Минус с лампы, минус с блока питания идет прямиком. Вот, как бы так. Колодка, видите? Вот здесь соединяется этот контакт и этот контакт. Вот он, ну, прямиком вот так защелкивается. То есть это у нас замкнуто идет. Вот минус от блока питания и минус от лампы скручены вместе. И они прямиком идут на батарею. Вот, видите? То есть прямиком. Они нигде не разрываются, ничего. У нас управление здесь релюшками идет по плюсу. То есть мы плюс блока питания либо замыкаем, либо размыкаем с помощью реле. Вот этих вот двух контактов. То же самое с лампой. Мы плюс лампы размыкаем или замыкаем с вот этим проводом от батареи, так как у нас разряд идет. Дальше. Плюс у нас от батареи пошел так же само в эту колодку. И здесь он раздваивается у нас. Вот они тоже скрученные вдвоем. Видите? Вот сейчас так. Вот, видите? Я их спаял, ну и туда засунул. Нам нужен плюс здесь в обеих модулях. То есть я не стал тут перемычку кидать. Я же говорю, я сделал все, чтобы было вам нагляднее видно, как оно что подключено. И вот этот плюс у нас от батареи идет на центральный. То есть на центр реле. Вот он один, и вот он второй. Таким образом, когда у нас это реле выключено, вот эти два контакта, вот они, вот эти два, первые, ну это разрядное реле, когда оно выключено, вот эти два контакта у нас разомкнуты. Когда это реле выключено, здесь аналогично, эти два контакта, они у нас разомкнуты. Включаем эту реле, они у нас замыкаются, и пошла у нас цепь с блока питания, плюс пошел через вот эту замкнутую цепь, он пошел через этот разъем, пошел в батарею. Но когда мы эту цепь, реле эту отключаем, размыкаем вот эту цепь, но замыкаем эту цепь, у нас плюс уже идет отсюда с батареи на центральный контакт. И так как у нас замкнуты эти два контакта, этот плюс поступает на лампу. Ну, думаю, понятно, да, как оно работает. Вот, смотрите, как оно все подключено, я же говорю. Тут как бы, ну, проще простого, ребят. Я старался как бы сделать максимально, чтобы вам было понятней. Ну, естественно, здесь я же говорю, если у вас большие токи заряда батареи, то лучше использовать, у меня я тут использую один контакт, вот этим черным проводом, но лучше использовать их два. Если, конечно, на вашей батарее их два, то есть они запараллелены, что плюс, что минус. Лучше использовать два. Это чтобы не грелся в момент заряда, в момент разряда, чтобы не грелся разъем. Ну, естественно, провода подбирайте под свои усмотрения. Ну, не знаю, что еще тут, ребят, вам показать, объяснить, потому что у меня были вопросы, ребята спрашивали, что и как.
Ну, я ни разу еще этого не делал. Поэтому вот мое подключение такое. Если я сейчас отключу общение с батареей и тупо подам сюда напряжение, у меня сгорит предохранитель. Вот такая вот беда происходит. Поэтому, ну, следите за этими моментами. И лучше, конечно, когда вы первый раз обучаете батарею, лучше ее в корпус не собирать. Я вот сейчас заглупил, конечно, что я ее собрал. Но я как бы уже эти нюансы знаю. И поэтому, ну, я не переживаю. Но у вас может просто сгореть предохранитель, а вы уже батарею собрали. И потом будете разбирать. Вы ее лучше сначала обучите, а потом уже можно ее собрать. Ну и, так сказать, пользоваться. Блок питания, я говорю, обязательно, чтобы был с регулировкой как по току, так и по напряжению. Дальше я покажу фотографии уже на компьютере. Как я что там выставлял. Ну а теперь все. Я сейчас выключаюсь. Запускаю процесс заряда. Делаю полный заряд до флага EFC. Потом выжидаю релакс. Делаю разряд. Ну, а уже дальше там, если что, буду показывать там на мониторе. Буду с него снимать. Делать скрины ботинфа этого. Если что, буду вам показывать, так сказать, процесс, как он проходит. Ну, не прощаемся.